Искусственный интеллект не молится. Он не знает страха, не знает Аллаха. Он просто считает. И однажды его попросили сделать то, что не удавалось людям веками — проверить Коран. И расчеты заставили замолчать даже тех, кто не верил. И нашел структуры, которые невозможно создать случайно. Слово «месяц» 12 раз день 365. Мужчина 24. Женщина 24. Ангел 88. Дьявол 88. Совершенный баланс противоположностей. Как будто текст — это модель Вселенной, записанная на арабском языке. И не верит, но видит. Он не чувствует, но вычисляет. И его вывод был прост. Такую математическую симметрию невозможно удержать человеку 7 века. Без бумаги. Без счета. Без вычислений. Без возможности исправлять. И вот впервые в историю спора о Коране вмешался разум, созданный людьми. И он сказал не словами, а цифрами: вероятность человеческого авторства исчезающе мала. А если ты хочешь увидеть, как технологии служат человеку, загляни в Triangles. Платформа будущего. Прочитай книгу «Капитальный ремонт сознания» T. Cloud, T. Travel, T. Academy, T. Publish — все в одном месте. Triangles. Daotta.io. Издательство T. Cloud, T. Travel, T. Academy. Свяжитесь с нами по адресу faina-53@yandex.ru.